Ну, для начала, после уверенной победы в Вегасе сегодня, вот почему не получилось? Не знаю, если честно, так еще прошло несколько минут после игры, поэтому анализ еще не проводили. Будем смотреть завтра, почему так произошло. Как в целом вообще оцените прошедший отрезок сезона, как для себя лично, так и в целом для команды? Ну, были спады у нас, и были хорошие моменты, в принципе, как у меня, и так и у команды. В принципе, уже там сколько, 30 игр сыграли, да, в районе этого. Поэтому всякое уже было, что у меня, что у команды. Так, в целом, боремся за плей-офф. У вас за ноябрь 23 набранных очка, это рекорд для Рейнджерс со времен Рамира Ягра. Вот для вас вообще все эти цифры, рекорды важны или это просто Ну, это статистика? приятно, конечно. Ну, главное, чтобы команда выигрывала, потому что надо попадать в плей-офф и выигрывать кубок. Ну, раз уже затронули тему рекордов, как считаете, Александру Овечкину по силам побить рекорд Воина Грецкого по шайбам? Сейчас все считают только это. Сколько там надо еще? Ну, еще там 200 с чем-то, по-моему, да. Я думаю, по силам, да, в зависимости, сколько будет играть. Вот если вас в этом году выберут на матч всех звезд, поедете, не поедете, потому что вы уже как-то высказывали, что мероприятие такое пустое. Не из лучших. Ну, поеду. На самом деле, как я могу говорить, меня еще не выбрали, поэтому... Ну, я думаю, Сложно шансы все равно сказать. большие. Скажите, вот Рейнджерс главный тренер нередко тасует звенья, вот, однако вот в ноябре 46 голов из 83 вот были забиты именно на ваши смены. Как понимаю, вам вообще все равно играть с какими сочетаниями, да? Ну, я так побольше играю, чем остальные ребята, вот, поэтому, может быть, так, нахожусь побольше на площадке, поэтому получается. Ну, в системе Рейнджерс вообще немало русских игроков, вот это как-то вам помогло в плане адаптации? С в адаптацией. команде, Да, в принципе, я уже не первый год играю в НХЛ, поэтому, так, наверное, самый сложный момент был в Чикаго, так что у меня там были русские, и это помогло. Здесь все-таки уже чуть-чуть по-английски могу пару слов связать, полегче. Ну вот вообще сама адаптация именно к Рейнджерс, к философии клуба уже как-то прошла или она еще все-таки в процессе? Да нет, в принципе, я-то особо как бы не меняю свою игру. В принципе, меня и взяли из-за того, как я играю, поэтому смысл там подстраиваться нету, и показываю свои лучшие качества, стараюсь показать. Ну вот а что в плане городов, вот после Чикаго, Коламбуса, Нью-Йорк, это, наверное, что-то более масштабное, глобальное, уже как-то привыкли к этому безумному ритму или еще не очень? Ну, в принципе, я на самом деле, наверное, скучал по этому ритму, когда был в Коламбусе, поэтому получаю удовольствие. И, как я уже говорил, купили дом за городом. Иногда, если хочется потише, то уезжаем туда просто. Вот недавно как раз таки приезжали в Коламбус, многие болельщики вас тепло приветствовали, но были те, которые и освистывали. Вот вам такая реакция, она как-то подстегивает вас, мотивирует, или наоборот, вы не понимаете такого? Подбешивает, если Подбешивает, честно. да? Да, но, в принципе, как бы их в какой-то степени могу понять, но в какой-то нет, тоже долгая тема, на самом деле, для беседы. И на эмоциях могу лишнего сказать. Ну, последний вопрос. Вот скажите, вот Виталий Кравцов, который был в системе Рейнджерс вот за пару месяцев из НХЛ, сейчас он уже в ВХЛ в России. Как вот считаете, почему так вышло? Вообще не шокированы ли вы такой ситуации, потому что много про парня говорили? Ну, в принципе, шокирован, да, на самом деле. Не удается особо следить, я там не знаю ситуацию. Я слышал, что он в ВХЛ, там его спустили. Сложно комментировать, конечно, не просто ему сейчас. Я думаю, что его близкие поддерживают его, и что, ему желаю удачи. Главное, духом не падать, наверное. Самое главное это. Поэтому все впереди. Он талантливый парень и хороший игрок. Хороший парень, на самом деле. Хорошо, спасибо вам большое. Удачи.